Внезапный ветер огромную страну сдул с карты, словно скатерть, на пол. Огромный город, летом что костер, огонь, в котором пестрая одежда, и солнце. Нищие сидят на тротуарах в черных одеяниях и выглядят как угли. У девчушки на голове алет-бант, она еще немножко тлеет. Я ищу в пустом кармане что-то, может, деньги для нищих, может, справку в небеса, где сказано, что я не поджигатель, а для пожарника я просто слаб.